кузов 1GZ-GE, трамблерный мотор. Приехала машина с проблемой, то что издает какой-то звук после капиталки. То есть в нашем городе очень много мастеров, которые занимаются ремонтами данных двигателей, и возникает куча разных проблем по поводу сборки двигателя. Мало кто учитывает зазоры и прочее. В принципе, мотор собрали весь такой чистенький, я не знаю, над ним, наверное, колдовали месяца 2. Он фактически не работал. Первое, что ребята не ушли, это вакуумные трубки, которые идут на абсорбер, на управление клапаном, открывание заслонки, мап-сенсор не подключенный был. Ну и вообще просто все было снято. Трубки мы накинули, подкинули некоторые шланги. Но это дело 10-е. Продолжаем. Здесь была оторвана фишка, я, наверное, приложу все-таки фотографию к видео. Заменил, поставил новую фишку сюда, чтобы более разобраться, поковырялся в проводочке немножко. В принципе, все хорошо. Далее идем, это свечные провода. Как я и говорил в предыдущих роликах, это частая проблема в этих моторах, и их лучше брать с разбора, с нормальными заклепочками. Посмотрим, что в крышке трамблера, но об этом позже. Сейчас я запущу мотор, покажу вам, какой издает он звук. Далее уже изложу, что и как будет понятно в этом двигателе, что же это все-таки такое. Так что у кого будут подобные проблемы, не пугайтесь сразу. Ну, такой немножко, это не лопасть, и мотор очень сильно троит. То есть вот такой звук. Там, да, вот это она. Ну что, ребята, продолжаем разборку. Все-таки мы идем дальше. Шум был установлен в помпе. Сейчас посмотрим. Мотор после капиталки нету даже 20 километров пробега. Пожалуй, прошу обратить момент. Да, я в упорном плане сниму, как сальника льется масло. Масляный насос оставили старый. Никогда не оставляйте старый масляный насос. Герметиком ничего не почищено. Вот эта капиталка, я думаю, стоит 50-60 тысяч тенге, не более. Сейчас мы посмотрим, что у нее внутри. Вот помпа старая, он бардак такой, блин. Чтобы вам было видно, вот такие лопасти не ставятся в 1GZ, GE трамблер. Они идут под скос. К сожалению, я, по-моему, не снял видео, но здесь будет похоже. Так что вот так. Короче, ребята, одна из самых проблем распространенных была у данного двигателя, то что там находится болото. Никогда так не делайте, пожалуйста. Это ужасно. Вот такой вот прикол. Сейчас прогрузится видос. Под шестигранник там на 5 должен быть. Вот этот выкрутить можешь отсюда и туда закрутить. Там стоит. Ну что, ребята, все у нас по планчику. Поставили дроссель, вытащили свечи, все залило водой. Ничего страшного, поменяли провода, почистили свечки, поменяли помпу. Ребята поставили совершенно другую. И с другим вылетом получилось так, что внутряшку корпуса она натерла. Спидвал издает тоже некий звук, я не знаю, что в нем происходит. Но об этом позже. Сейчас останется поставить воздуханный, и то сейчас мы его не будем ставить. При запуске поставим радиатор, зальем воды, накинем ремни и будем смотреть, как все это будет выглядеть. Так что вот такие вот дилеммки у нас происходят. Ты дай привет нам, что-то было. Всем привет. Грустный такой стоит. Да, нет, я счастлив, наоборот, что вы потом так. Короче, парнягу вообще жестко. Чуманули, подмотали провода в изоленту, чтобы не закоротило. Все в очень ужасном состоянии. До этого просто попались не те все. Помпочку поставили Асин. Это Китай оригинал, типа, ну, дубликат хороший, думаю, можно ставить. Ничего страшного, в принципе, вот так. Ну что, ребят, этот мотор собирали не мы устранили ровным счетом стук в помпе. Немного мотор колбасит, без понятия, что это. Вроде чеки не горят, но его собрали ровно вот буквально 3 или 4 дня назад, грубо говоря. Машина все равно кочевала, напрягла ко мне, и вот я все-таки пытаюсь разобраться. Дисбаланс может идти из-за клапанов, либо из-за бублика и прочих вещей. Ничего не могу по этому поводу зарядить, но вроде сейчас успокаивается, и звука такого, как было на видео, вы не слышали. Вся проблема была в помпе и в холодной части, которая прикрепляется к блоку. На ней, наверное, были задиры очень сильные. Все отлично работает, идеально, мне очень нравится. Залили антифриз. На чуть-чуть
стучат клапана со стаканчиками. Ну, блин, не делали явно головку. В принципе, стука нету. Нормально все. Я думаю, паренек будет доволен. Это Mark II 90-й кузов. 93, 95, 96 год. Не знаю точно, какой здесь. Но, в принципе, нормальное состояние. И в целом все неплохо. Все хорошо работает, мне очень нравится. Всем спасибо. Трамблер поставили старый, бегунок немножко почистили, зачистили крышку с контактами и все отлично. Вот такая вот дремуха, пацаны. Ну что там, what's up, guys? Сегодня вы снова у нас на канале, мать его за ногу. Короче, у нас сегодня дилемма такая. Mark II, лайфхак от Custom Tuning Factory, как сделать так, чтобы не стучал мотор за 5 минут. В простонародье 1GZ всегда сила, трамблерная, капиталка за 40 тысяч приводит к такому результату. К нам обратился парень буквально там пару дней назад с просьбой, чтобы мы помогли запустить его ведришко все-таки. Недолго думая, мы приняли за работу, разобрали, посмотрели, услышали стук. Я прикреплю отдельную вкладку по поводу этого стука. Оторобанил мотор просто катастрофически. Разобрали ГРМ, вытащили помпу, это самый первый признак. Отдельно послушали ролики перед тем, как начали разбирать. Ничего интересного, хорошего мы не увидели, но когда мы вскрыли помпу, мы просто прозрели. Ребята поставили с более свежего мотора, то есть с витяйного помпу, на ней лопатки немножко другой формы, и они натерли в самом посадочном месте очень плотный нарез металла, короче, затерло так, что просто, короче, одним словом захерачили мотор. Ничего интересного в этом не было, прокрутили, посмотрели, парень привез другую помпу, поставили, а-ля все заработало. Настроение так и оставалось. Далее мы увидели полные цилиндры воды, лопнул шланг на антифриз, и парень просто не выкачивал все это дерьмо оттуда и так и ездил дальше. Ну, пытался, по крайней мере, ездить. Ничего хорошего к этому, естественно, не привело, залило свечи, мотор просто, одним словом, загажен. Как можно сделать капиталку, фактически я просто не представляю. Далее поменяли фишку на трамблере, промотали проводку, потому что она гнила, и предыдущие мотористы просто этого не сделали. Я никого ни в коем случае не осуждаю, просто рассказываю свой довод вам о том, как не стоит делать ремонт, и скупой платит дважды. Собрали ГРМ, поставили, не меняли сальники, были просто в ауте от того, что старый масляный насос с бушного мотора туда прикрутили, но новые поршня и с новым коленом. Ничего хорошего, как бы, но все это в простонародье используется, и в Алмате часто пользуется спросом дешевая капиталка. Заменили свечи, свечные провода, почистили контакты на трамблере, поставили все защелки на проводах. Перешли к тому, что вакуумные трубки даже до мап-сенсора не доходили. Просто ребята не знали, куда подключать шланги. Собрали вакуумную систему, выкинули абсорбер, просто накидали пару шланчиков дополнительных, и все, вуаля, заработало. Стук пропал, тачка набирает, но все-таки мотор даже не проехал там 5 километров, он дергается. Получается, выпускной распредвал, я не знаю, что с ним сделали, нам не дали вариант скрывать клапанные крышки, сказали, что оставить так. Когда проворачиваю вал, издает хрусты, стуки, там, просто чему-то конец пришел. Закрытыми глазами мы не узнали. Коленвал проворачивался с такой тягой, что, блядь, практически трубу можно было приложить туда и крутить. Хотя свечей там не было. И, естественно, после сборки, как я и показывал раньше, колен должен вращаться спокойно. Если имеются какие-то преграды, то мотор нужно разбирать. В нашем случае мы не стали ничего делать, просто убрали этот стук, поменяли там по мелочи некоторые агрегаты и все это обратно вкрутили. Тачка завелась, машина поехала без всяких дерганий, вроде все неплохо. В принципе, наша работа закончена, и это короткий лайфхак о том, как просто, блядь, сделать капиталочку за 40 тысяч, и потом приехать и отвалить еще полтишок, чтобы тебе устранили стук в моторе. Делайтесь у проверенных ребят, делайтесь в нормальных местах. Я не говорю, что мы самые лучшие, но мы делаем то, что мы делаем, и делаем это с душой и качественно. Так что всем плотный салам, подписывайтесь на мой YouTube, ставьте лайки, пишите комментарии. Я думаю, скоро будет много материала, тачка все-таки собирается, расширение у нас лепится, колеса крутятся. Ну, в принципе, все, ребята. Подписка, лайк, залетай на мой YouTube.